Он ходит, он скрипит. Здесь каждая деталь живет своей жизнью. Карта живет своей жизнью, панель своей жизнью. Вот здесь пластиковая жизнь такая происходит. Вообще, в принципе, салон не отторгает. Он интереснее, чем 70. Здесь они остались, знаешь, как вот верны себе в мелочах. В этих кнопочках, даже селектор переключения КПП, хотя это вариатор, но они оставили селектор КПП такой классический. Само качество материалов, оно как у всех. Но оно пустое, бездушное. Экранчик, который, по сути, есть в любой китайской машине. В любой и даже круче. Здесь нет ничего суперсовременного, здесь нет ничего инновационного, здесь нет ни хренашеньки вообще. На китайский рынок, естественно, здесь еще духи какие-то. Я не знаю, что они такие там, блядь, парфюмеры, что ли, блядь, я не понимаю. В каждой китайской, да, здесь тоже 3 запаха есть. Мне нравится вот эта штука. Вот здесь они, слава богу, не сделали рояльный лак. А вот там, опять же, сделали рояльный лак. Здесь придумали они какую-то хрень. Вот здесь подсветочка у нас идет. Кстати, это все регулируется. Естественно, пахнет очень сильно китайщиной. В отличие, допустим, от того же самого Zikr, здесь очень приятно работать. То есть жить с этими кнопочками, касаться. То есть они тебя не раздражают так очень сильно.